Это у нас стрела Саусан. 6-тонка она получается. При работе опускания крана либо повороте крана появляется гул. Гул начал появляться после того, как добавили масло. В чем может быть причина? Вот обратка лежит. В общем, проблема такая: масло воздушится, очень сильно воздушится масло. По вот этому прозрачному шлангу видно, что пока масло, как бы машина не работала, оно, чистое масло идет. Потом воздух начинает появляться, начинает гудеть насос, и, соответственно, плохо очень работает установка, вплоть до того, что вообще не работает, потом начинает выкидывать масло. В общем, вот такие проблемы. Сейчас решили слить масло, посмотреть вот этот узел, то есть что там. Может быть, возможно, проблема где-то там кроется, что масло плохо поступает. В общем, открываем кран, чтобы слить масло. Через кран масло еле бежит. То есть действительно какая-то проблема там. Пришлось вот эту пробку сливную откручивать и полностью сливать масло через ее сливную пробку. Так, ну что, снимаем нашу штуку и видим, что здесь присутствует фильтрующий элемент, который, я так понимаю, забился и не дает маслу, особенно сейчас стало холодно, минус, и начались вот эти все проблемы. Фильтр надо менять иногда. Посмотрим внутрь. Так, что тут видно? Ага, вот видно, что ржавчина. На дне плескается. В общем, иногда надо заниматься тем, чтобы поменять все фильтра. Не только тот фильтр, который устанавливается на обратке. В принципе, фильтр металлический, у него, как сказать, наполнитель или вот эти. Сейчас почистим, бензинчики помоем и поставим на место. Конечно, его надо менять, но нам же всегда надо все прямо здесь и сейчас и работать, а то стрела разложена, ничего не работает. Клиенту срочно надо, как всегда. Сходим из того, что есть. Так, вот так мы с помощью народного приспособления очистили. Вот появился фильтр из-под грязи. Сейчас вот это еще домоем и будем ставить. Что вот хотелось бы добавить. У нас получается сейчас небольшой морозец ночью. Где-то -1, -3. Вот так в этих пределах. И вот хватает того, чтобы активизировалась вот эта проблема. Но на данный момент, получается, фильтр почистили, помыли бензином, собрали все на место. Вот. Почему сразу не мог снять, то есть как работает стрела, потому что там вот это посадочное место пришлось. Болты, они в тело вкручиваются и проходят в бак, то есть чтобы ничего нигде не сочилось, надо было все посадить на герметик и при этом дать ему высохнуть. Поэтому мы уехали, то есть клиент сам без меня уже залил масло на следующий день и проверил, то есть все работает, все. Проблема решилась таким способом.
Вот, то есть, что хотел сказать, что при минусе масло оно загустевает, и такая проблема может активизироваться. Поэтому нужно иногда, знать, на некоторых машинах есть фильтра в баке, на некоторых машинах нету фильтров в баке. Поэтому эти фильтра нужно менять, если они есть. То есть как можно проверить вообще суть, что есть ли в этом причина или нет. То есть мы с бака снимаем вот этот шланг, который идет на насос, шланг обратки или толстый шланг вот этот, который прозрачный, да, на видео. Шланг снимаем, и масло должно течь в полную, трубку. То есть просто вытекать. Подсказка еще такая, что может быть нужно открутить заливную пробку, чтобы был доступ воздуха, потому что если будет закручена заливная пробка, то масло также не будет хорошо течь. Вот, откручиваем заливную пробку и смотрим, масло течет в полную трубку или нет. Если масло течет в полную трубку, то по идее в этом узле проблем нет. Если масло течет затрудненно, не в полную трубку, то значит есть какая-то проблема. Вот. Поэтому проверяйте и, меняйте, или, если они металлические, в принципе, его можно очень хорошо помыть и поставить на место, никакой проблемы там нету. И ставим, и промываем, и работаем дальше. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, не ломайтесь.